Итак, смотрите, нулевое сопротивление, канал полностью открыт в одну сторону. Вопрос о том, как быстро, а главное дешево и сердито проверить полевой транзистор, MOSFET или MOP-транзистор, кому как удобно, возникает регулярно у нас на канале, а также в чатах. Давайте разберемся. Конечно, можно купить вот такой прибор и проверять ним. Удобно, все хорошо, но это сейчас речь не о них, и я о них уже рассказывал. Сейчас я расскажу, как это все делать простыми мультиметрами. Даже можно самыми дешевыми, такими, например, как DT830 и им подобное. Итак, что нам нужно? В двух словах сначала понять, что мы будем проверять. Что вообще проверяется в полевом транзисторе. Я покажу сейчас на примере на вот этом транзисторе. Это RFZ44. И давайте теперь посмотрим на внутреннюю структуру. Конечно, идеально не нужно знать, что там у него внутри, потому что мы не инженеры, мы просто радиолюбители. Нам нужно знать, работает транзистор или не работает. И вот так выглядит внутренняя структура. И нам нужно понимать, что внутри транзистора есть так называемый канал, по которому как раз и проходит основной ток, который коммутирует транзистор. А также есть управляющий электрод, или его еще называют затвор. Он как раз и управляет открытием-закрытием этого канала. И он слегка похож на обыкновенный конденсатор, потому что он изолирован от канала. Внутрь транзистора встроенный паразитный диод. Он формируется при производстве транзистора, но оказывается, что он является полезным при работе транзистора. И вот теперь давайте проверим сам транзистор. И вот так выглядит схемное обозначение нашего транзистора. Затвор, исток, сток. И вот здесь находится канал, и также внутри канала диод. Теперь что нам нужно проверить? Нам нужно проверить сам канал, работает он, не работает. А работа его заключается в том, что он должен при управлении затвором или закрываться, или открываться. И также если там целый, так сказать, внутри диод. Но диод можно проверить только когда транзистор закрыт. Потому что когда он открыт, он должен показывать практически нулевое сопротивление в канале. А когда он закрыт, он должен показывать в одну сторону бесконечное сопротивление, а в другую сторону падение на диоде. Почему падение? Потому что мы будем проверять в режиме прозвонки диодов. И также он как бы не должен ничего показывать, когда мы прозваниваем его со стороны затвора, хоть на исток, хоть на сток. И вот теперь давайте я включаю прибор. Это как бы важно выставить правильно. Нужно выставить в режим прозвонки диодов. У меня это вот здесь, а вы смотрите на своих приборах. Но у меня, чтобы попасть на прозвонку диода, нужно нажать выбор режима. И вот теперь у меня засветился на экране диод, и я могу спокойно проверять. Что нам нужно сначала сделать? Так как на транзисторе, на затворе может еще оставаться заряд, потому что он там может держаться днями, неделями, нужно его разрядить. Для этого нужно затвор соединить или истоком, или стоком. Я соединю ближе со стоком. Вот так я сделаю просто щупом. Хотя можно было, некоторые рекомендуют брать, именно подавать напряжение с мультиметра, брать, допустим, так как открывается этот транзистор N-канальный плюсовым положением, а закрывается минусовым. Вот, значит, нужно, чтобы подать сюда на исток плюс, а на затвор минус. Но это волокита, поэтому проще взять и вот так замкнуть. Теперь давайте проверим канал. Смотрите, вот сейчас как раз и видно падение напряжения на диоде. Теперь я меняю щупы. И в эту сторону показывает бесконечность. Как я и говорил. В одну сторону будет показывать наш диод, во вторую сторону бесконечность. Итак, первый шаг. Мы уже проверили канал на закрытие и проверили диод. Второй шаг. Теперь мы открываем наш канал. Для этого нужно на исток прикоснуться минусовым щупом прибора, плюсовым к затвору.
Исток вот у нас, правый, затвор левый. Это нужно сделать на доли секунды. Все, заряд остается там. Я уже когда-то показывал видео, что этот заряд может держаться неделями. Я оставлял транзистор в таком заряженном состоянии, и он был открытый неделями. Поэтому некоторые путают, когда берут транзистор, который где-то у них лежал, проверяют, а он показывает пробой. А это просто случайно, даже, допустим, рукой подали заряд на, допустим, с тела заряд подали на затвор, и транзистор открылся. Вот теперь давайте посмотрим, что будет показывать транзистор. И теперь меряем между истоком и стоком. Исток у нас левый, сток по центру. Или можно вот этот брать, верхний. Итак, смотрите, нулевое сопротивление, канал полностью открыт в одну сторону. О чем я и говорил. В другую он также должен быть открыт. Теперь он уже не будет показывать никакого диода, потому что сопротивление канала намного меньше, чем сопротивление диода, и он его зашунтирует. Вот я случайно коснулся, когда попадал щупами, и закоротил затвор со стоком и снял заряд. И вот канал в обратную сторону также открыт. Транзистор у нас, можно сказать, уже рабочий. Но для надежности я рекомендую еще раз проверить закрытие транзистора. Поэтому любым щупом одним замыкаем затвор со стоком и проверяем. Канал должен быть закрыт. Вот в одну сторону опять показывает диод, во вторую сторону бесконечность. Все окей. Транзистор проверяется ровно за несколько секунд. Грубо говоря, если у вас будет опыт, вы проверите за 10 секунд. Поэтому спокойно можете выпаивать бэушные транзисторы, особенно хорошие транзисторы в старой электронике, в тех же материнских платах, и использовать их в своих поделках. Также всех приглашаю на свой телеграм-канал, где мы очень часто обсуждаем эти темы более подробно, если кому это, конечно, интересно. А на этом всем пока.